За окном рассвет, но я не спал. Выключи бы свет, но я не стал. Ты уже не спишь, я написал. Хоть и обещал, не напишу. Я пишу привет, ну как ты там? Жаль, ответа нет, я так и знал. Да лучше ответьте мудакам, что вешают все на уши лапшу. Я люблю тебя. Чихаю. Каждый человек хочет жизни полюбить. Жаль, любви не хватит всем. Так чему тогда грустить? Миллионы человек, что остались тут одни. Я теперь один из тех, я теперь один из них. Каждый человек, кто когда-нибудь терял, уж не понаслышке знает, что такое ревновать. Когда твой любимый человек вдруг тянется к губам, но уже не к твоим губам. Почему? Как же я ревную тебя к тем пацанам, кто тянет свои губы к твоим нежным губам. Эй, хоть и понимаешь, что я не твой парень, и ты не моя, и ты не моя. Как же я ревную тебя к тем пацанам, кто тянет свои губы к твоим нежным губам. Эй, хоть и понимаешь, что я не твой парень, и ты не моя, и ты не моя. Но в себя пойму, что за тобой слежу. Зная, глупо ревновать, ведь это худшее из чувств. Хочется забыть, но почему опять тебе пишу? И к чему те ссоры, те скандалы, этот лишний шум? Только выбросить тебя из головы на пару дней. Снова кто-то из знакомых назло скажет о тебе. Или увижу на тебя в толпе похожий силуэт. А последней капли сторис в инстаграм. Что это за мудак, что он там забыл с тобой? Что это за мудак, хоть и дело не мое? Я получил удар, это бой самим собой. Наверное, я дурак или что ты нашел в нем? А сердце разрывается, сжимает в животе. Там умерли все бабочки, не долетев тебе. Надежды заблудились где-то на пути к мечте. Как жаль, что нет таблетки, чтобы это не терпеть. Как же я ревную тебя к тем пацанам, кто тянет свои губы к твоим нежным губам. Эй, хоть и понимаешь, что я не твой парень, и ты не моя, и ты не моя. Ты думала, что я сделан из камня? Как же я ревную тебя к тем пацанам, кто тянет свои губы к твоим нежным губам. Эй, хоть и понимаешь, что